Так, да, друзья, всех приветствую. Итак, у нас семинар снова выходит за пределы Украины. У нас будет на Тенерифе 16 числа семинар, связанный с отношениями. Отношения бывают очень многих видов, включая новые созданные виды отношений, которых раньше не было. Вот семья, оказывается, может быть лоскутной. А отношения, которые могут быть, это у нас и партнерство, и близость, где хочется поговорить и больше ничего не делать, и страсть, где наоборот хочется чикожмакать, но разговаривать с ним очень сложно или не так наслаждабельно, как телесные контакты. Конечно, мы хотим ответственности, особенно девушки. Самый частый запрос у нас – это на то, чтобы партнер заботился. Вот. Ну, собственно, как мама и бабушка. Все хотят быть любимыми. И вот для того, чтобы постичь эту тему отношений, партнерские, близости, обязательства, страсти, роковая любовь, гармоничная любовь, которую мы можем с вами иногда понюхать, но она быстро распадается, потому как наша дефицитарность, вот эта вот наша как какая-то нехватка в жизни, из вот этой вершинки гармоничной любви нас обязательно куда-то скатит. Да? Вот, конечно, кого-то в признание, кто социально не реализовался, вот, кто реализовался, для него это будет скатываться в состоянии давления свободы, требования создать больше воздуха, поэтому вот эти вещи, это первых связанность с вашей собственной способностью любить. То есть тем, насколько вы сами можете вот эту энергию давать, излучать. Не как поощрение, а как вот это восхищение, чем вы можете в жизни восхититься. То есть восхититься, то есть похитить какие-то восторженные качества в человеке. Если мы не способны на вот это удивление, восторг, радость, то мы попадаем в потребительство, и вот на этой, этих рельсах у нас будет чем дальше, тем больше боли. Поэтому обращайте на это внимание. У нас будут на рефера остановки на эту тему. У нас будет наша любимая игра «Выход из треугольника Карпмана» стали практика встать с колен, и практика побыть в нижних состояниях, и поиграть в и господин, и поиграть в провокатора. То есть почувствовать все это на себе, чтобы расколдоваться из вот этой вот херни, наконец, да, вот такой вот мутной. Надо сознательно туда сначала попасть, чтобы узнавать все вот эти триггеры. Не тогда, когда рванет, и вы уже, извините, посрались, а когда еще можно немножко за секунду до увидеть, что хочет произойти, и буквально себя вот так вот зашкирять, нельзя остановить. Вот, поэтому у нас будет холотропное дыхание, у нас будет йога по утрам, стоун-терапия на Тенерифе, путешествие к вулкану, это, да, почувствуйте разницу, не только заныривание в себя, а еще и путешествие по ландшафту. Вот так. Игра в семью, игра в тень через контакт с той женщиной, которой вы не стали, если вы девушка, с тем мужчиной, которого вы никогда не были. вот И вы противоположное, потому что тень – это обязательно. История. Я вот еще раз подаю к этому блокату. Выйти можно. Выйти отсюда. Вот сюда через тень. Проверяем. Вот через тень выход. Отсюда, сюда через тень. И здесь идет тоже линия. Тень темная, тень золотая. Жертве иногда полезно выйти хотя бы в агрессора, чтобы сознавать право на агрессию, а не говорить, вы меня суки довели». Поэтому у нас предполагаются три мастера: Юлия Кощеренко, Юлия Головкина, и Наталья Валецкая. А, кто нам не попадает, а, как можно быстрее способен принять решение, попадает в раннее бронирование, и тогда у вас будет прекрасное условие. Ну, еще, если интересно, и вы можете себе позволить, скорее всего, вот. девушка. Поездку, то конечно можно с вами. Если вы мужчина, вы тоже можете выезжать за пределы нашего государства, то вас тоже приглашаю. А вот такая операция вопреки конкуренции, ребята, операция. Заканчиваем эту войну с треугольника Карма. И туди починайте мырку. будет вас с А зараз я вам покажу, как... Завішуватись не тільки спиною вниз, як частіше всього тут вішу, а і спиною наверх. Це найскладніші вправи, але вони дуже корисні для наших усіх суглобів. Де у нас кріпляться ручки, да? ручки ростуть із серця. Ось так. І так. Ми можемо вісити отак. От, а можемо вісити. Складний варіант. Складний для тих, у кого спина, колю, клапи, хліст відпаться. І так. Чи Для тих, кого ми вирішимо, навпаки, ці ноги дають нахрест. жили. Все Наша задача развертать его лопатки. Вот здесь наискладнейший разворот лопатки. сказали, раскрывая вам вашу круглую чакру. На ноги дается пустишь, то мы еще повернете поворачиваем лацем и валим прямо пэры, ноги. прям ноги. Еще раз показываю, мы выходим на ноги. Вот так. Еще разочек зафиксировали ручки, ручки идут до плечей. Ми робимо ті самі праши назавжди. Тих, хто не може так розкрити сильно з голови. Ось ми робимо крок на соку згоди руку. Отаку справу. ноги руси. Начинают раскрываться, у них нема шансов. Мы когда весь мы боремся с подпором, у нас немать подлоги, у нас целая поверхночка растягивается в ту низ, и у нас под нами немать подлоги. Вот так, это как раз эти косвяные ткани. Личность. И лаздичность тканей, психики, у Я сейчас слышу, это для ленивых, молодых, чтобы уже залезли на поверх. Вот что будет это ...ч ⁇ рычки. Уже нема... И так... Зехать с тренировками, полягать... увагу, внимание, дихати да, улыбаться, язно. глубоко. Потому что... Дыхающий бис. Твої конкуріазм це впливає на умінні процеси, це розворот лопаток. не знаю, складнейший для нас прав. И можно перевертатись в своем положении тушкой спиной донизу. Живи, и Еще раз показываю выход на ночь, как и в положення ну, розтягли шию. Зараз, як мене чути, я не знаю, але якщо мало чути. І всі перевернуть положення нам теж дуже кориснювали, тривогли судини. 对吧？ Игорь, класс, что со мной. Рада, рада. Давно не виделись на мероприятиях. Скоро увидимся. Скоро у нас фестиваль. Ну и мы. Игорь Печерский тоже там точно будет. Я убеждена, даже не спрашиваю. Так что запрошу вас на фестиваль под Киевом. долучайтесь, я там проведу как раз по всему плакату тему тени, которая переводится на новый. Рівень світогляда, саме тінь, веде вверх, як це не дивно, і ще проведу там гру: трансформаційна гра, еволюція твоїх ігор, в які ти граєш. Ось так по цій матерії, сім мов Бога. Я вражена його думками, і з цього приводу ми проводили, мабуть, з 2015 року. Навіть раніше, раніше раніше, з 12-го семінари по всім мовам Бога, щоб свої овільційні програми перезастановити, досконалити. Ось наступний плакат я буду робити по спіралі виходу в стан автор свого життя. І от якраз пограти можна теж з нами на фестивалі зі мною. Приходьте 31 травня. по 1 червня. Наталья Валецкая, Юлия Головкина тоже будет. И там я буду еще рассказывать, как попасть на Тенерифы, а также в Грецию и в Турцию с нами. Присоединяйтесь, развивающая программы ждут своих героев и своих героинь.